Доброго ранку Україну. Чи з радістю ви починаєте цей день? Чи можливо на роботі або в оточенні є людина, яка на вас надто тисне або ж вас постійно використовує? Тож лише думка про похід на роботу і зустріч з неприятелем для вас справжня мука. Ми спробуємо підказати вам, як розібратися в такій ситуації. Тема нашої сьогоднішньої ранкової розмови світ маніпуляцій. А в ньому є простий розподіл: люди-маніпулятори та ті, ким маніпулюють, в якому таборі ви хочете опинитися, та як згармонізувати розстановку сил на роботі. поради цим ранком дає бізнес-тренер Тетяна Шерман. Тетяна, доброго ранку. Спасибо. Отже, як нами маніпулюють, можливо, які найпоширеніші схеми, в каком таборе действительно нам будет и краще. Для начала давайте проясним, что же такое манипуляция простыми словами. Да. Манипуляция – это скрытое психологическое воздействие на человека, на вашего партнера-собеседника, с целью получения желаемого действия и его поведения. Да. Да? И на самом деле манипуляция – слово, которое многие боятся. Почему-то, но бояться его не стоит, потому что факт таков, что мы действительно живем в мире манипуляций. Почему? Потому что любой человек хочет чего-то от другого человека. Есть, наверное, это манипуляция, правильно? Я что-то обещаю с я к счету uh -huh. так. И получается как? Если вам что-то нужно от человека, то вот ключевым является фраза скрытая. Да? Если мы не хотим искренне признаться человеку, чему, чего мы хотим от него, так вот это уже является манипуляцией. Это если uh -huh. вот так просто. Да? Uh -huh. Uh -huh. За примерами, далеко ходить не будем. Простое. Включаем телевизор, смотрим выборы. Что мы имеем? В результате выбора мы всегда имеем фразы типа того, нас обманули, нам врали, и что мы имеем? Они не врали. Они манипулировали, да? Мы пошли на это, подали. Это же неприхованная манипуляция, всем разуметь. На самом деле нет, далеко не все. Да есть сейчас люди, которые это понимают. На самом деле большинство все-таки вот есть такое слово ведется на это, да? Повелись, проголосовали, и потом вот эти негодования, да? Вот Танюш, выборы раз на четыре года, а еще дня люди после нашей эфиры пидут на работу, и как там нымы чтобы чтобы они распознавались? Простой пример: приходим на работу, да? Вот начальник говорит: выполним план. Да. Сделаем там там, -там какой-то результат и получим в итоге э, дополнительные премии, угу. отпуск, дам, поездку совместную куда-то э, и сотрудники начинают что-то делать. Если начальник э, выполняет все это, это тоже является манипуляцией, но она положительная, да? Вот можно разделить а, по, да. манипуляции и конечно. Манипуляция она э, в принципе там бывает осознанная, неосознанная, угу. бывает человек даже не понимает, что он манипулирует, и, так и это да. нормально. Э, и бывает положительная, позитивная, и бывает отрицательная. Если результат манипуляции выигрышные и для одного, и для другого человека, к примеру, с начальником, который вот замотивировал, другими mm -hmm. словами mm -hmm. еще можно сказать, или или, или манипулировал, да, они сделали, они получили результат, как начальник компании, фирма выиграла, получила результат, и так и сотрудники, mm -hmm. да, то есть это взаимовыгодный процесс, хотя здесь есть манипуляция, да. еще, да. Да. Если, например, второй вариант рассмотрим, эм, руководитель говорит сотруднику Ты у меня там специалист, гений в этом вопросе. Так. Только ты это можешь сделать. Без тебя я никак не справлюсь. Я поручаю это задание только тебе, а потому что не Петя не может этого сделать. И вот такую речь толкает руководитель наедине. Да? Сотрудник окрыленный бежит выполнять угу. это все дело. Да? Он что сделал? Он проманипулировал. Почему? Так. Потому что он его возвысил. Он сейчас так. действовал на его некое тщеславие, гордость угу. внутреннюю, да, там самолибие. Да, да? да, и он выполнял его действия, да, uh, неизвестно, каков будет дальше для сотрудника, там, получит, ну, что-то не получит, он не, он здесь... Слышал, обетянки жодные не было, uh, а, Да, обетянки не было, но она было как раз воздействие на то, что ты уникален. Угу. И вот это один, из, один из видов манипуляций, которые часто используют грамотные руководители, да. повышая самооценку человека. А если ты не хочешь все таки чтобы так тебя просто окрыливали, але не подвищивали, скажем, зарплатню, если ты хочешь сам проманипулювати своего mm угу. -hmm. керівника, когда он тебя окрилюет, окрилюет, а ты хочешь его подштовхнуть, а зарплатня, а Премия, uh -huh. Як к цезарь, так я навязывала. А, это такой очень щекотливый вопрос. Почему? Потому uh -huh. что на самом деле, если мы говорим фразу, она, она аналогичная фразу: Вот я такой, я, вы либо повысите мне зарплату, либо я уйду, вот эта категоричная в 99% приводит к, к отрицательному результату. Uh -huh. Если еще не дай бог, э, руководитель импульсивный, он тут же может сказать. да не это реалии mm -hmm. ну я вот реалии, с этим так. я и смеюсь учитывая да это реалии поэтому если вы хотите чтобы руководитель вам повысил зарплату или там получить какие-то дополнительные бонусы там новый кабинет или еще что-то mm -hmm. то лучше пойти от другого написать выгоды четкие какие выгоды от вас конкретно получает руководитель да mm -hmm. чтобы это было больше не эмоционально импульсивно да а рационально потому продуманный что... такой yeah. перелик совершенно верно и очень четкие их аргументы вот что я сделал например за последний mm -hmm. период да Почему? Вот некие доказательства, список доказательств, за что мне это дать? Mm -hmm. Вот это уже другой подход. Почему? Потому что если ну и ты работаешь, да, да, и откровенно, искренне идти, вот это срабатывает во многих ситуациях. Почему? Потому что руководитель, как правило, если он нормальный, грамотный, он не принимает спонтанных решений, да, он mm -hmm. продумает, он даже оставить ему этот листик. Вы подумайте, <соспорядочиво> да, <было> бы <соспорядочиво> вы подумайте, часы, вот, посмотрите, это mm -hmm. же реалии, реалии. Я к вам откровенно, искренне обращаюсь, да, поэтому взвесьте и примите. Самі рішення. Когда з вот таким э, посланням приходите к руководителю, то тоді успіх ну, очень гарантирован. Ми сказали, що це помилка, коли категорично. Ми всі да. любимо дійсно категорично, тому що ми, коли щось нам не йде, як ми хочемо, uh -huh. ми починаємо себе накручувати, потім випалюємо, uh -huh. і результату жодного немає. Які ще помилки допускаємо, і як їх не допускати, тобто uh -huh. як повернути правильно. Uh -huh. uh -huh. а, помилки в чому саме? А, коли ти маєш стосунки з роботодавцем, ага. ти чогось хочеш, кар'єрного росту, ти хочеш uh -huh. якогось зростання? Не йде, от ніяк. А, ну, перше, це емоційність, найбільша помилка. З цим mm -hmm. треба працювати, і дуже багато є технік на ці, на цю тему, ми в минулому ми матір про це говорили. А, ні, там Є інші, інші питання. А, є ще би, багато питань, Наприклад, а, ми наше бажання не умеємо правильно виказувати. формулировать да, по отношению uh -huh. к работодателю. Так, да? так, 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 Мы накручиваем себя, мы накручиваем коллектив. Это большая ошибка. Да? Бывает такое еще, что сотрудники пытаются через чьи-то э, уста донести руководителю, кто ближе якобы, да, для того, чтобы uh -huh. продвинуться. Это, это тоже большая ошибка. Почему? А если что он и он понимает, что он не можно работать работу. со своим все равно Цепраться Цепраться над собой. Конечно. Uh -huh. Да? Потому что вот эти всякие ходы, дополнительные тайны, как правило, это всегда искажение информации. Uh -huh. Как правило, это руководитель начинает думать, ага, почему он ко мне сам не подошел? Потому что как бы там ни было, реально такова, Ру... мышление руководителя и мышление сотрудника – это два разных типа мышления. И руководитель думает, ага, что он там, что он не подойдет и прямо не скажет. И начинает тоже накручивать себя. Uh -huh. Ну, то есть это вот неправильное поведение. Yeah. Ну, их много бывает. До, до я как оптимальную модель работы в коллективе? То есть не ходить из уст в ста, не передавать, uh -huh. не користуватися послугами, ты передаси, потому uh что -huh. бо я боюсь, я над собой не хочу працювати. Чи какая модель? Uh -huh. Ну, а, самая лучшая модель оно называется вот классический вин-вин на английском или в переводе выиграл-выиграл, uh -huh. да? yeah, yeah, yeah. right. right. Что в uh, этой модели? Она простая, но она очень действенная. Подразумевает под собой, uh, вот если коснуться вопроса манипуляции, вернуться uh -huh, к нему, uh -huh. да, то uh, чтобы отношения были с одной и с другой стороны uh, построены на модели выиграл-выиграл. То есть если руководитель дает задание сотруднику, то что я уже говорила, то uh, должен выиграть и руководитель и любой член команды, uh -huh, да, uh -huh. по-хорошему там человек. Uh -huh. И у сотрудника, чтобы было отношение к руководителю не просто как на Дівний дядя він мені платить дітей, я тут бідне. Зрозуміло. Халиваю. Рівний рівному виграв, виграв Ви обидві переможці. Тетяна Шерман, бізнес-тренер, пояснила ситуацію з маніпуляторами. Маєте ще зацікавленість в певних психологічних аспектах життя, пропонуйте теми. У дитячих історіях, до речі, маніпуляції явище навіть більш розповсюджене ніж в світі дорослому. Мультфільм на ері корисно переглянути всім.